Здравствуйте, уважаемые зрители! В эфире первый весенний выпуск новостей колледжа государственной и муниципальной службы. А это моя прекрасная соведущая и мисс КГИМС 2022 Плотникова Полина. И сегодня мы вам расскажем самые интересные события марта. В начале месяца в Головном колледже и наших филиалах прошли праздничные концерты, посвященные Дню защитника Отечества и Международному женскому дню. Благодарим курсантов и сотрудников за отличную организацию и яркую концертную программу. Еще раз поздравляем всех с началом весны. В Ульяновском филиале колледжа состоялись соревнования по настольному теннису, баскетболу, плаванию и легкой атлетике. Курсанты показали отличную подготовку и заняли призовые места. Благодарим вас за участие в соревнованиях и поздравляем победителей. Во Всемирный день гражданской обороны в филиале нашего колледжа в Республике Марий Эл прошла плановая эвакуация с учебных корпусов. 2 марта в торжественной обстановке состоялось подписание соглашения о сотрудничестве и взаимодействии нашего колледжа, спасательной службы Пожспас и Удмуртского регионального отделения Всероссийского добровольного пожарного общества. Спасибо председателю Совета Колесникову Дмитрию Валерьевичу, что посетил нас. Мы очень рады такому сотрудничеству с коллегами и надеемся на плодотворную работу. В Ульяновске прошел финал интеллектуальной игры «Что, где, когда». Курсанты первого курса достойно показали свои познания в ответах на каверзные вопросы игры. В Сарапуле с начала марта курсанты филиала активно готовятся к великому празднику Дню Победы. Это волнительный и важный момент, к которому наши курсанты подходят очень тщательно. Продолжайте в том же духе. А в каком мероприятии мы сегодня принимаем участие? Если хотите знать больше о жизни колледжа, подписывайтесь на наш телеграм-канал, где в режиме реального времени наши курсанты делятся с вами всеми новостями и мероприятиями. В рамках Года учителя и наставника открылся первый региональный форум руководителей «Классные встречи». Форум объединил более 600 педагогов-единомышленников со всех уголков Республики Марий Эл. В работе форума приняли участие преподаватели и курсанты колледжа. 4 марта в парке космонавтов прошел этап 8-го открытого республиканского фестиваля северной ходьбы Кубок Федерации закрытия зимнего сезона 2023. Наши курсанты, несмотря на сложные погодные условия, справились с испытаниями и преодолели все заявленные дистанции с высокими результатами. От всей души поздравляем победителей! Поисково-спасательный отряд «Лидер Спас» Ульяновского филиала совместно с поисково-спасательной службой приняли участие в учениях. На реке Свияги курсанты отработали навыки по предупреждению и ликвидации последствий ЧС, связанных с весенним половодьем. Со всеми поставленными задачами курсанты справились на отлично. По доброй традиции, в Международный женский день добровольцы Ульяновского, Удмуртского и Марийского региональных отделений ВСКС поздравили прекрасных девушек и женщин, которые находились на дежурстве в едино-дежурных диспетчерских службах, спасательных формированиях и структурах МЧС в этот праздничный день. Спасибо, милые дамы, за ваш нелегкий труд. Наши курсанты-добровольцы Марийского регионального отделения ВСКС вновь посетили воспитанников Люльпанского дома-интерната. Курсанты провели спортивное мероприятие «Юные пожарные спасатели». Детям очень понравился мастер-класс на скоростное одевание боевой одежды пожарного. А в завершении встречи дети смогли задать волнующие их вопросы и узнать о всех тонкостях профессии пожарного. С 23 по 24 марта у выпускных групп ЗЧС прошел полевой выход «Выживание» в рамках экзамена по автономному выживанию в природной среде в зимний период. Курсанты обустраивали лагерь, разводили костры, готовили пищу и строили убежище. Они показали, что такое команда и как важна помощь и поддержка в непростых погодных условиях. Это большой опыт и подготовка будущих спасателей к выживанию в ЧС. Курсанты Головного колледжа, добровольцы Удмуртского регионального отделения ВСКС приняли участие в региональном этапе всероссийских соревнований по проведению аварийно-спасательных работ при ликвидации последствий ДТП. Хоть наша команда и шла вне конкурса, наши курсанты показали отличную подготовку к решению поставленных задач. Молодцы! 23 марта курсанты колледжа Сарапули участвовали в этапе защиты социальных проектов «Маленькое счастье». Это завершающее конкурсное задание большого студенческого проекта «Триумф». Наши курсанты достойно выступили и защитили свои проекты. Поздравляем их с этим успехом!
На базе нашего колледжа прошел второй этап конкурса среди кадетских классов школ города Йошкар-Олы – профессиональная кадетская лига. Школьники продемонстрировали свои навыки и умения в сборке, разборке автомата, надевании ОЗК, оказании первой помощи. Наши курсанты были объективными судьями на площадках и справедливо оценивали результаты участников. 7 марта в головном колледже прошел плановый полевой выход в формате соревнований по лыжным гонкам. Курсанты успешно преодолели все заявленные дистанции и показали отличные результаты. Мы еще раз поздравляем победителей! Курсанты Ульяновского филиала провели открытый урок «Азбука безопасности» в средней общеобразовательной школе номер 28. Курсанты рассказали детям про особенности поведения людей в интернете, например, как компьютерный вирус, мошенники в интернете, правила работы за компьютером и мобильные устройства. Встреча прошла очень насыщенно и интересно. 20 марта на базе Главного управления МЧС России по Удмуртской республике курсанты колледжа, добровольцы Удмуртского регионального отделения ВСКС приняли участие в первом этапе всероссийских соревнований «Человеческий фактор». Основная цель соревнований – популяризация знаний по оказанию первой помощи и психологической поддержки пострадавшим в несчастных случаях. Мероприятие проходит в 3 этапа. Желаем удачи участникам в следующих испытаниях. 21 марта курсанты филиала первого курса поддержали благотворительную акцию «Мы вместе», организованную поэтами литературного объединения города Сарапула. Все вырученные средства пошли на поддержку добровольцев и мобилизованных сарапульцев. Курсанты Ульяновского филиала посетили Государственный архив новейшей истории в Ульяновской области, где проходила документальная выставка «Симбирский Ульяновский край. 20 век» под грифом «Секретно». Каждый открыл еще одну славную страницу истории нашего Отечества. Было очень познавательно и интересно. До сих пор не можете определиться с выбором будущей профессии? Стоп! Без паники! Наши курсанты уже спешат помочь вам в этом непростом деле. Весь март курсанты колледжа, добровольцы Удмуртского регионального отделения ВСКС посещали профориентационные мероприятия для средних общеобразовательных школ Удмуртской республики. Наша главная цель – это помочь школьникам сделать правильный выбор своей будущей профессии. На данном этапе мы знакомим и помогаем учащимся узнать на практике как можно больше о таких важных профессиях, как спасатель, пожарный и полицейский. 21 марта курсанты и сотрудники Головного колледжа посетили кинотеатр и посмотрели фильм режиссера Сергея Урсуляка «Праведник» 2023 года. Во время просмотра фильма курсанты колледжа не только получили новую историческую информацию, но и прониклись чувством сопереживания главным героям. 19 марта на территории филиала колледжа города Йошкар-Олы прошло первое занятие для всех желающих по тактической медицине на тему турникет, преимущества и практическое применение для остановки кровотечений. На занятии присутствовали наши курсанты всех специальностей. Курсанты проявили заинтересованность и практическую хватку. С начала марта курсанты колледжа несут почетный караул на посту номер 1 у Вечного огня славы города Ижевска. Сегодня пост номер 1 – это визитная карточка столицы Удмуртской республики. Все делегации, гости, уважающие традиции, возлагают цветы к Вечному огню славы и видят подтянутых курсантов. В очередной раз мы убеждаемся, что наши курсанты – это наша гордость, сила и отвага. Наша команда филиала колледжа в Йошкар-Оле стала победителем соревнований на звание «Лучшая команда Главного управления МЧС России по Республике Марий-Эл по проведению аварийно-спасательных работ при ликвидации чрезвычайных ситуаций на автомобильном транспорте в 2023 году». От всей души поздравляем сотрудников и курсантов с заслуженной победой. Продолжайте в том же духе. Добровольцы Удмуртского регионального отделения ВСКС в рамках акции «Внимание! Тонкий лед» приняли участие в профилактических рейдах по местам массового выхода на лед, а также провели профилактические беседы с жителями районов, у которых сохраняется угроза потопления. Наш колледж посетил руководитель объединения «Патриот» Республики Марий-Эл, почетный член общественной организации ветеранов боевых действий «Боевое братство» Семьянская Наталья Викторовна и Фищуков Андрей Алексеевич, заместитель руководителя Общества развития русского исторического просвещения «Двуглавый орел». Ветераны рассказали о героях-земляках, отдавших свои жизни за Отечество, исполнив свой воинский долг до конца. 27 марта в концертном зале Удмуртской государственной филармонии
состоялся праздничный концерт, посвященный Дню войск Национальной гвардии Российской Федерации. Наш клуб патриотического воспитания ижевские курсанты поздравили всех сотрудников и ветеранов своим традиционным номером с четким барабанным боем. На базе филиала нашего колледжа создан педагогический отряд «Защита», входящий в российские студенческие отряды Республики Мариэл. На данный момент будущие вожатые проходят обучение на базе Марийского государственного университета. Пожелаем им успехов в их непростом деле. Для курсантов Ульяновского филиала была проведена практическая беседа с заместителем начальника ОМВД по работе с личным составом, майором внутренней службы Шейхлисламовой Лилией Маратовной. Она рассказала требования для поступления на службу. А 16 марта курсанты посетили Сарапульский городской суд, открытое судебное заседание для ознакомления профессиональной деятельности по специальности. 28 марта в Национальной библиотеке Удмуртской республики состоялась встреча о времени и о себе с председателем Совета ветеранов Управления войск Национальной гвардии по Удмуртской республике генералом-майором в отставке Александром Николаевичем Кобзевым. Мероприятие было приурочено к Дню войск Национальной гвардии Российской Федерации. Встреча прошла в формате интервью. Александр Николаевич рассказал о своем профессиональном и личном становлении. В мероприятии приняли участие представители органов государственной власти, общественных организаций, учащиеся кадетских классов и наши курсанты колледжа. В Йошкар-Оле прошли очередные этапы молодежного проекта «Памяти предков великих будем достойны». Наши курсанты участвовали в турнире по стрельбе из пневматической винтовки и историческом марафоне «Битвы, которые изменили историю». В головном колледже и наших филиалах состоялся ежемесячный день открытых дверей. Абитуриенты и их родители с большим интересом знакомились с нашим учебным заведением. Надеемся, что в скором времени мы увидим вас уже в качестве курсантов. А следующий плановый день открытых дверей состоится 22 апреля. Всю подробную информацию вы найдете в наших социальных сетях. А на этом выпуск новостей подошел к концу. С вами были мы, Варич Виктория и Плотникова Полина. Желаем вам отличного настроения. И до новых встреч!